Кірок легенди вітаю вас на шоу X Фактор на найрадіознішому шоу 21-го сторіччя. До тих пір, доки канали СТБ не купе інше шоу в Британії. Ми запросили в журі нашого шоу таких супергероїв, як Супермен, Бетмен, Росомаха, Халк. Але всі вони злякалися, що будуть сидіти поруч з Сергієм Сосідовим. А тепер про кожного журі конкретно найвідоміший репер світу. Навіть не має уявлення, хто такий Серега. Репер Серега. Так співається у відомі пісні. І от вона нарядна, на праздник к нам прийшла. Зустрічайте Сергій Сосєдов. Функція нашого наступного члена журі завжди сміятися і постійно крутитися на стульчику. І вона прекрасно з цим справляється. Зустрічайте співачка Йолка. Людина, якій так і не пояснили, що можна і не сидіти в журі на кожному шоу на СТБ. Ігор Кондратюк. Оксаночко, пробачте, що запитую, а навіщо вам ці крила? Які крила? Ті, що у вас на спині. Якась. Здравствуйте. Здравствуйте. Ось ви ще не почали, а я вже бачу, що ви нам не підходите. Ви можете нас на спіть? Звісно. Давайте. А вы можете спеть то же самое, только акапельно? М могу. I am beautiful, no matter what they say. Извините, а I'm... с затуленным ротом те же самое вы проспеваете? Mm -hmm. Нет, не могу. Ну вот, я же сказал, что с ней что-то не так. я вам э, так скажу, Люба, якби нас не показували по телебаченню, я б вас заморозив, а так просто кину ручкою. Ігор, <риве> ну, будь ласка, скажи їй «да». Вона така лапочка, вона повинна продовжувати далі. Ну, добре, я кажу «так». <риве> а я говорю «нєт». що ж я скажу по этому поводу? Последний раз я это говорил сегодня утром своему собственному носу. И сейчас повторюсь. Вы идеальны. Я говорю да. Я говорю нет, потому что соседов сказал да. Обычно в этом шоу наши мнения не сходятся. Да, да. Вот тоже у нас два так и два не. А это означает, что мы продупились с килькостью жюри. Доступили.

Простите, немножечко переволновалась. Да, -да. да. А. мы тоже. В свое время эту прекрасную песню пела Лайма Вайхули и Валерий Леонтьев. Чекайте, ну это же не их песня, они не могли ее спевать. Да что вы знаете о корпоративах Газпрома, Игорь? Там и не такое можно услышать. И вообще, хотелось бы услышать ваше мнение, глубоко уважаемая Ель. Я говорю «да». Я кажу так. Я говорю «да». А я говорю долго, поэтому слушайте меня. Сережа, когда я смотрю на вас, то я могу думать только об одном. Это о чем же? О красоте, о совершенстве форм, о мировом признании. В общем, о полной вашей противоположности, Сережа. Здравствуйте, Михайло. Мне кажется, что вы ходите на все кастинги и проекты на ИСТБ. Игорь, вы тоже. Я хочу сразу сказать... Я готується к этому шоу. Я навіть брав уроки вокала. Молодець. І в кого? У Оксани Самойлової. О госпо. Здравствуйте. Здравствуйте, Оксано. І цього разу чим ви нас дивуватимете? Тіпа, ви не знаєте. Вибачте, але ви зовсім не потрібні нашому шоу. Ігор. Вы поосторожнее с иконой стиля города Харьков и с апологетом хореографии Луганска. Дякую, Оксана. Не за что, И вообще, если бы вот такие люди, как мы, не приходили на ваши шоу, их бы никто и не смотрел. А вот у нас в Утубе, ну это на компьютере, 600 тысяч просмотров. Ну и что это означает? А это означает, Игорь, что 600 тысяч человек видели, какой вы, Игорь, сухарь. И вообще, что вы сидите? Спасибо. И что вы сидите на одном месте, у вас что кость там зарыта? Да кто вы вообще такие? Да мы на канале СТБ уже три года работаем. Кем? Лицом канала! Миша, спой песню про супергероев. Поддерживайте. Аполлоета. Украина не видала. Е, е. Самородков. Йо. Ярче нас. Ваши рейтинги упали, yeah. если нас отнять у вас. Yeah. заменить нас с кем? Мы два кита, на которых стоит СТБ. Спасибо. Спасибо. Ось заканчивается шоу X-Factor народжується легенда. И вмирає надія на те, что коли-небудь на СТБ вийде передача без Оксаны Марченко. Друзья, как приятно нам представить, что сегодня у нас в гостях присутствуют те самые люди, до которых только что была пародия. Сергей Соседов, Игорь Кондратюк, можно попросить вас. Значит, Здравствуйте, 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 Ну что, расскажите, как э, пародия вам э, все ли похоже? Я бы сказал, что довольно стромная, конечно, пародия. И наши два пародиста самые лучшие безусловно. Э, и мой, и Игоря. Я обратил на это внимание. Э, очень здорово подметили мою манерность, рафинированность, эксцентризм. Жантильность это все есть. Что Жантильность? Жантильность. Это, жантильность. это новое слово для тебя? Игорь? Нет, я не знаю, как нет. и манкость? Но манкость я уже понял. А давайте проверим пар пародиста. Знает ли он? предмет пародир, пародирования. Но, например, что, что такое манки? Это каша у вас в голове, Сергей! Нет, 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 я протестую. Я протестую. почему очень остроумно, все очень здорово. все очень да. остроумно. По-моему, вот ну, да. По на или на Веронику Маврикину был такой дуэт. Помните, в советское время? Вы вообще напоминаете пожилую женщину? Но это не имеет никакого значения, Сергей. Александр, пожалуйста. Сегодня... У нас в гостях Манки, Михаил Манки. Самсонов и Оксана Самойлова! Друзья, участники проекта, не только проекта X-Factor, но и любых проектов. Здравствуйте, Оксашка. Здравствуйте. Тихо, спокойно. Я поцелую, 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 поцелую. Соберись. Оксанка, соберись. <сосы> здравствуйте. Оксан, здравствуйте, ты, здравствуйте, Оксана. Оксана, ну, чтобы ну, ты поплыла. Ну, давай, вставай. <сосы> <сосы> что ты? Миша, здравствуйте. hello. Витаю. Витаю. Потрясающе. Я как Вася, я как в Алисе в стране чудес сейчас, друзья. Вы знаете, Ваня, есть... не оставляй меня одного, пожалуйста. Так, друзья, ну давайте поговорим с вами. Как ваши успехи в этом году в x -Factor? Ну вы так действительно во всех шоу, в, которые, в которых нужен талант и Михаил, красота. Расскажите. Вообще-то, честно говоря, я во всех шоу участвовал и в принципе не, не уверен, что был проигравшим. Наоборот, для меня участие это выигрыш. Ага. И, и, и прикол. Так, выигрыш и прикол. Ну, моя дорогая, давай, жги. Взяла микрофон, говори. Я на x фактор не пошла, чтобы Игорь Кондратюк от меня отдохнул чуть-чуть. Поскольку так произошло, что Оксана решил не ходить на X-Factor. Так вот у нас прямо сейчас есть двое судей есть. На -первых... зажигайте, прошу вас. Ласковое солнце моё, в паутине облачных дней. Только как увидел ее, стало и светлее, и теплее. Йо, йо. Заиграла в сердце капель. Е, е. И в душе проснулся апрель Ель-ель И любовь, что долго спала а было два белых крыла, просто подари Все, Мишка, мне один спасибо, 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 спасибо. Друзья, вы знаете, вы знаете, знаете, есть такое выражение, люди созданы друг для друга. Вы же можете замкнуть этот круг, как говорится, и... А представляете, какие у вас родятся дети. И они придут к детям Игоря Кондратюка на конкурс. Сначала они, Украина, моя талант. И предъявят. Игорь, мы можем договориться. Вы мне даете сейчас полмиллиона, я не прихожу на Украина, мои таланты. Вот мы все, братья, и выяснили. Так ты, алчная баба. Давайте, ребята, закончим эту беседу Давайте скажем спасибо всем тем, кто стоит у нас на сцене Михаил Это... Самсонов, Оксана Самуэлова, Все Сергей сам... Соседов, Игорь Кондратюк Большая разница Спасибо огромное, спасибо Александр, Да-да. вы помните о том, что вы очень популярный человек И являетесь mm -hmm. примером для детей, Александр Поэтому.